Гусь во дворе внезапно начал нападать только на одну машину. Он не подпускал к ней никого, даже хозяйку. Когда багажник все же открыли, люди онемели от увиденного. Гусь по кличке Шмяк стоял перед машиной, расправив крылья и злобно шипя. Он вытягивал шею, прижимался к земле и не подпускал никого к багажнику машины. Иван Петров уже несколько раз пытался выйти из дома, но каждый раз останавливался у крыльца. «Уберите эту птицу!» — крикнул он хозяйке. «Мне уезжать надо!» Но Шмяк не отступал. Стоило мужчине сделать шаг, Гусь мгновенно бросался вперед. Иван не знал, что Шмяк стоит здесь уже второй день, не подпускает ни хозяйку, ни соседей, даже почтальона прогнал. Хозяйка дома, Мария Ивановна Соколова, пыталась его увести, давала еду, звала, но Гусь съедал и возвращался на одно и то же место, у машины. Мария Ивановна прожила в деревне всю жизнь. Муж давно умер, дети разъехались. Жила тихо, с хозяйством. Шмяка она нашла несколько лет назад, крошечного гусенка у дороги. Выходила его, вырастила. И с тех пор он стал не просто птицей, а настоящим сторожем. Он умел различать людей, своих не трогал, а чужих чувствовал сразу. Но теперь он вел себя странно. Гость, Иван Петров, приехал недавно. Машину поставил прямо во дворе. Сначала все было спокойно, но на следующий день Шмяк начал дежурить у машины и никого к ней не подпускал. Ночью Мария Ивановна не выдержала, вышла во двор, Гусь стоял на месте. И вдруг она услышала. Из багажника доносился слабый, еле слышный звук. Живой. Утром она прямо спросила: «Что у тебя в машине?» «Инструменты», — ответил Иван, не глядя в глаза. Она не поверила и позвонила сыну, попросив вызвать участкового. Когда мужчина понял, что сейчас приедет полиция, он попытался уехать. Но Шмяк снова встал перед машиной и не дал ему подойти. Через некоторое время приехал участковый Александр Сергеевич Романов. Он выслушал хозяйку и попросил открыть багажник. После недолгой паузы Иван все-таки достал ключи. Когда багажник открыли, внутри оказался деревянный ящик, а в нем 3 крошечных лисят, истощенные, без воды и еды. Один из них почти не дышал. Мария Ивановна сразу забрала их в дом. Начала кормить, греть, поить из пипетки. Шмяк зашел следом, заглянул в ящик и лег рядом, словно охранял. Того же дня Ивана забрали. Оказалось, он перевозил диких животных на продажу. Через день за лисятами приехали из центра реабилитации. 2 забрали сразу, а самого слабого Мария Ивановна оставила выхаживать. Она не спала ночами, кормила его, грела, и Гусь все это время был рядом. Через несколько дней лисенок окреп, начал бегать по кухне. Шмяк словно нянчился с ним, подталкивал к еде, следил за ним. Когда малыш окончательно поправился, его тоже забрали. Мария Ивановна долго держала его на руках перед отъездом и тихо сказала: «Живи». Машина уехала, во дворе стало тихо. Шмяк стоял у калитки и долго смотрел вслед. Потом подошел к хозяйке и ткнулся клювом в ее руку. Она погладила его и улыбнулась. «Все правильно, Шмяк. Ты все правильно сделал». С тех пор в деревне знали, если Шмяк встал на пути, значит, на то есть причина.